ту ночь на Кампалу обрушился ливень. Тяжелые и непрекращающиеся капли превратили улицы в реки, а воздух, казалось, был насыщен напряжением. В центральной больнице работа врачей и медсестер шла своим чередом, пока что-то неожиданное не нарушило привычный порядок. Посреди вестибюля появилась невероятная фигура – шимпанзе. Но это было еще не все. На руках у нее, крепко прижатый к груди, был человеческий младенец, которому было не больше 3 месяцев. В больнице воцарился хаос. Крики, изумленные взгляды и страх распространились по всему помещению. Парализованный медицинский персонал не знал, что делать. Но Анна, медсестра, известная своей смелостью, не могла отвести глаз от шимпанзе. Что-то в ее взгляде заинтриговало Анну. В то время как другие увидели угрозу, Анна увидела срочность. Шимпанзе, мокрая и явно измученная, мысленно показала детеныша, но у нее не было времени на колебания. Она приближалась медленно, рассчитывая каждый шаг, стараясь не напугать животное. Она видела, что ребенок был ранен. На теле были заметны раны, и ребенку было трудно дышать. Сердце Анны сжалось. Кто этот малыш? Как он оказался на руках у шимпанзе? Не сводя глаз с малыша, Анна поняла, что происходит нечто гораздо большее. Напряжение, повисшее в воздухе, было ощутимым. Тишину в вестибюле больницы нарушали только тихие всхлипывания ребенка и стук дождя по окнам. Анна с бешено колотящимся сердцем понимала, что должна действовать быстро. Осторожным жестом она приблизилась к шимпанзе, которая все еще крепко, но без агрессии держала детеныша. Ее большие усталые глаза остановились на Ане, словно умоляя о помощи. «Все нормально. Здесь ты в безопасности», – прошептала Анна тихим и спокойным голосом, стараясь передать доверие. Каждый ее шаг казался бесконечным, но шимпанзе, явно измученный, не двигался. Анна медленно протянула руки, и в момент абсолютной тишины шимпанзе неохотно выпустила малыша из рук медсестры. Как только малыш оказался у нее на руках, Анна осознала всю серьезность ситуации. У маленького ребенка были травмы, как будто он попал в аварию. Ее сердце бешено колотилось. «Поехали! Нам нужно забрать его сейчас же!» — крикнула Анна медицинской бригаде, которая в ошеломленном молчании наблюдала за происходящим. Врачи бросились на помощь, готовя все, чтобы стабилизировать состояние ребенка. Шимпанзе, теперь уже без ребенка на руках, не двигалась с места. Ее взгляд был прикован к ребенку, как будто она знала, что ее миссия еще не закончена. Карлос, начальник службы безопасности, прибыл в спешке, удивленный необычным присутствием животного, но он быстро понял, что происходит что-то очень необычное. «Что здесь происходит?» – спросил он, пытаясь разобраться в этом хаосе. Анна, следуя за врачами с ребенком на руках, только что оглянулась на Карлоса. Это шимпанзе, она спасла этого ребенка. «Но как, почему?» – пробормотала она, не зная, что ответить. Бригада медиков была занята тем, что пыталась спасти жизнь ребенка. Но Донна не могла отвести глаз от шимпанзе, которая оставалась сидеть, не отрывая взгляда от происходящего в отделении неотложной помощи. Животное, казалось, испытало облегчение, но что-то в ее измученных глазах говорило о том, что за этой историей кроется нечто большее. В напряженной тишине больницы не прекращались разговоры о шимпанзе и ребенке. Карлос, начальник службы безопасности, уже позвонил в местную полицию, чтобы расследовать это дело. Пока бригада медиков работала над стабилизацией состояния ребенка, любопытство по поводу того, что же произошло на самом деле, только росло. Анна, однако, не могла отвести глаз от шимпанзе, которая оставалась неподвижной, продолжая внимательно наблюдать за всем вокруг. Когда прибыла полиция, они заколебались, увидев шимпанзе. Но Анна, теперь более уверенная в том, что животное не представляет угрозы, объяснила ситуацию. Она принесла малыша.
Ясно, что с ним произошел несчастный случай, но нам нужно выяснить, откуда он взялся». Шимпанзе, словно понимая серьезность ситуации, издал негромкое ворчание и медленно поднялся. «Как ты думаешь, она может показать нам, откуда она взялась?» — неуверенно предложил Карлос. Но с каждой минутой казалось, что шимпанзе знает больше, чем все присутствующие. Полицейский кивнул, и в знак доверия Анна подошла к шимпанзе, которая направилась к выходу из больницы, оглядываясь, как будто хотела, чтобы они последовали за ней. Дождь немного утих, и группа последовала за шимпанзе по улицам Кампалы, пока не вышла на пустынную дорогу, ведущую в лес. Тропинка была темной и грязной, и все были напряжены. «Что именно мы ищем?» — спросил один из полицейских. Но прежде чем Анна успела ответить, шимпанзе ускорила шаг и резко остановилась на повороте. Вот тогда-то и открылась истина. На краю дороги, частично покрытый грязью и листьями, лежал перевернутый автомобиль. Полицейские фонари освещали место происшествия, показывая весь ужас аварии. Внутри машины были обнаружены бездыханные тела мужчины и женщины, по-видимому, родителей ребенка. Зрелище было ужасающим. Удар был слишком сильным для них, но ребенок погиб. Каким-то образом он выжил. Шимпанзе с настороженными глазами и тяжело вздымающейся от усталости грудью несколько секунд смотрела на эту сцену, прежде чем повернуться к группе. Полицейские были ошеломлены. Она спасла ребенка, недоверчиво пробормотал один из офицеров. Анна с тяжелым сердцем медленно приблизилась к шимпанзе. Загадка становилась все более загадочной. Как она узнала, что ей нужно спасти ребенка? И что еще более интригующе, как она догадалась отвезти его в больницу? Когда снова пошел дождь, все присутствующие поняли, что за этой историей кроется нечто гораздо большее, чем простой несчастный случай. В больнице ребенок наконец-то оказался в надежных руках и получил интенсивную терапию. Но обстановка в вестибюле оставалась напряженной. Измученная и явно потрясенная шимпанзе отказалась покидать помещение. Ее взгляд был прикован к двери отделения неотложной помощи, где малыш боролся за свою жизнь. Анна наблюдала за происходящим со смесью восхищения и беспокойства. Она знала, что здесь происходит что-то еще. Карлос подошел, пытаясь предложить убрать шимпанзе, но Анна перебила его. «Подождите, это еще не все. Она не хочет никому причинять боль. Она просто хочет быть рядом с ребенком». Карлос нахмурился, сомневаясь, но он доверял мнению Анны. Молчание было нарушено появлением доктора Менесеса, специалиста по приматам, которого срочно вызвали для решения этой необычной ситуации. Он несколько минут анализировал шимпанзе, наблюдая за каждым ее осторожным и защитным движением. «Шимпанзе очень эмоциональны», — сказал он, медленно приближаясь. «В экстремальных ситуациях, подобных той, через которую, должно быть, прошла эта самка, они могут устанавливать глубокие связи даже с людьми». Анна удивленно посмотрела на него. «Как вы думаете, у нее установилась связь с ребенком?» Доктор Менесес кивнул. «Судя по тому, что я вижу, она защищает ребенка, как если бы он был ее собственным. Такое случается редко, но все же случается. Вопрос в том, свидетелем чего она была во время этого несчастного случая». Шимпанзе внезапно тихо зарычала, прерывая разговор. Ее глаза встретились с глазами доктора Маниссе, как будто она пыталась что-то сказать. Он медленно присел на корточки и протянул руку, пытаясь успокоить ее. «Она увидела что-то важное», — продолжал он, не отрывая взгляда от шимпанзе. «И так или иначе, она поверила, что ее единственный выход — спасти этого ребенка. Связь между ними очевидна». Анна придвинулась ближе, чувствуя, как растет эмоциональная связь с этой ситуацией. «Итак,
Она не собирается оставлять ребенка, не так ли? Доктор Менесес слегка улыбнулся, все еще протягивая руку. Не в ближайшее время. Нам нужно узнать больше о том, что произошло, но пока она выполняет свою роль опекуна. Шимпанзе, теперь уже более спокойная, немного расслабилась, но не сводила глаз с отделения неотложной помощи. Анна начала понимать, что неожиданные отношения между шимпанзе и малышом оказались гораздо глубже, чем она могла себе представить. Тайна, окружавшая шимпанзе, казалось, становилась все более загадочной с каждым новым открытием. После инцидента в больнице и спасения ребенка Анна не могла перестать думать о неожиданных отношениях между шимпанзе и ребенком. Доктор Менезес, заинтригованный ситуацией, начал более глубокое расследование прошлого животного. Именно тогда начали появляться удивительные открытия. Проконсультировавшись с местными властями, доктор Менезес обнаружил, что этот шимпанзе был не просто диким животным. Много лет назад ее спасли из незаконного плена, где она была вынуждена жить с людьми с самого раннего возраста. В конце концов ее освободили и отвезли в лесной заповедник неподалеку от места автомобильной аварии. Услышав эту историю, Анна широко раскрыла глаза. «Она выросла среди людей», — пробормотала она. Доктор Менесес кивнул. «Это многое объясняет. Она необычная шимпанзе. Должно быть, за годы, проведенные в неволе, у нее установилась сильная эмоциональная связь с людьми. Но что всех потрясло, так это место происшествия. Дорога, на которой перевернулся автомобиль, проходила совсем рядом с лесным заповедником, где проходил реабилитацию шимпанзе. Теория доктора Менесеса начала обретать смысл. Отчаянные крики детеныша в разгар аварии, возможно, пробудили материнский инстинкт у шимпанзе, которая, прожив некоторое время среди людей, восприняла этот звук как призыв о помощи. О героическом спасении шимпанзе быстро распространилась по СМИ, и эта история глубоко тронула людей. Шимпанзе, который когда-то был жертвой человеческой жестокости, теперь стал спасителем жизни. Заголовки газет восхваляли поступок животного, и общественное мнение было покорено ее храбростью. Однако у Анны и доктора Менесеса оставался один вопрос. Что ждет шимпанзе в будущем? Несмотря на то, что она приспособилась к дикой природе в заповеднике, теперь она отказывалась возвращаться. Ее связь с ребенком и людьми оказалась крепче, чем кто-либо мог себе представить. Она больше не была просто диким животным. В ее взгляде было что-то глубоко человеческое. Дни, последовавшие за спасением, были наполнены напряжением и эмоциями. Ребенок, все еще хрупкий, медленно выздоравливал в отделении интенсивной терапии. Анна, которая внимательно следила за процессом, почувствовала нечто, выходящее за рамки ее роли медсестры, глубокую, почти материнскую связь с ребенком. Каждый визит в инкубатор укреплял это чувство, и она знала, что судьба ребенка не может быть просто очередным медицинским случаем. Тем временем шимпанзе, которая когда-то была непоколебима в своей бдительности, начала проявлять признаки того, что ее защитный инстинкт угасает. Она по-прежнему оставалась рядом, но ее поведение изменилось. Доктор Менесес внимательно наблюдал за ней. Во время одной из бесед с Анной он отметил, что она выполнила свою миссию. Теперь она знает, что ребенок в безопасности. Дилемма, которой все избегали, наконец-то выплыла наружу. Слева. У ребенка не осталось семьи. Его родители погибли в результате трагического несчастного случая, и сведений о близких родственниках не сохранилось. Анна, движимая импульсом, который долгое время рос в ней, обнаружила, что не может игнорировать пустоту, которую этот ребенок оставил в ее жизни, и даже больше – пространство, которое он, казалось,
заполнял. Одним тихим утром Анна приняла решение. «Я хочу усыновить его», — сказала она доктору Менесесу твердым, но слегка дрожащим голосом. Он посмотрел на нее, чувствуя, что она говорит правду. «Ты уверена, Анна?» — спросил он не из-за сомнений, а желая, чтобы она полностью осознала важность этого выбора. Она не колебалась. «Он уже стал частью меня. Я не могу отдать этого ребенка в сиротский приют, не после всего, что случилось». Доктор Менесес улыбнулся с отеческой добротой. «У тебя большое сердце, Анна, и этому мальчику повезет, если он будет расти с тобой». Усыновление было завершено несколько недель спустя при поддержке доктора Менесеса и местных властей, которые восприняли сострадание Анны как продолжение героического спасения, начатого с шимпанзе. У малышки, которая теперь живет в новом доме, появился шанс начать все сначала. Что касается шимпанзе, то ее поведение полностью изменилось. После выздоровления и обеспечения безопасности малышке она начала отдаляться, как будто понимая, что в ее присутствии больше нет необходимости. День ее возвращения в лесной заповедник был наполнен смесью радости и грусти. Анна смотрела вслед уходящему шимпанзе, испытывая глубокую благодарность к этому животному, которое рискнуло всем, чтобы спасти чью-то жизнь. В момент прощания Анна в последний раз приблизилась к шимпанзе. Глаза животного, в которых когда-то отражалась настойчивость, теперь выражали спокойствие и понимание. «Спасибо», – прошептала Анна, чувствуя всю важность этих нескольких слов. Шимпанзе не реагировал драматическими жестами, только смотрел на Анну и ребенка у нее на руках, как будто был доволен. Когда машина с шимпанзе скрылась за поворотом, Анна посмотрела на своего приемного сына. У нее возникло ощущение, что все каким-то образом происходит именно так, как и должно быть. Жизнь, которая теперь ждала ее впереди, была результатом неожиданного стечения обстоятельств, цепочки событий, которые включали в себя самопожертвование, мужество и, прежде всего, любовь. Шимпанзе вернулась в свой заповедник, но память о ней, как о спасительнице этого детеныша, никогда не будет забыта. Итак, Анна и ее сын начали свою новую совместную жизнь с уверенностью в том, что связь, возникшая в больнице в ту дождливую ночь в Кампале, никогда не будет разорвана.